Всем привет, с вами Просто Так Надо, и сегодня я вам покажу, как построить механический камин. Вот он, наш каминчик. Так, пускаем. Вот, смотрите. Все работает идеально. А вот так мы его сейчас выключим. Все. Ну что ж, перейдем к постройке. Вот ломаем так 3 блока. Вот сюда. Сейчас, подождите. Вот сюда мы ставим липкий поршень, а на него адский камень. Вот это нам для того, чтобы поставить сюда красную пыль. Ставим красную пыль. А вот сюда ставим раздатчик. Так, это все мы можем закрыть, оно уже нам ничего здесь не понадобится. Ах, да, еще нужно поставить в середину зажигалку. Так, сейчас дайте я закрою это все. Так, вот. Не то. Ну и все, можно уже накрывать. Все, ставим кнопки. Такую и такую, чтобы отличались. И берем зажигалку. А зажигалку мы вон туда ложим. Ну и для декора можно вот так закрыть. Все, запускаем. Видите, все идеально работает. Все. Всем